Сучасне українське суспільство характеризується доленосними трансформаціями у всіх його сферах. Ці зміни супроводжуються системною кризою та нестабільністю. Багато хто вважає, що найгострішою сьогодні є проблема кризи системи управління. Вона охоплює всі сфери сучасного життя, тому потреба суспільства та держави у грамотних менеджерах в усіх сферах життєдіяльності очевидна. Здравствуйте, уважаемые запорожцы! Мы продолжаем цикл программ о классическом приватном университете. Предыдущие передачи вызвали большой интерес, поэтому мы намерены и дальше рассказывать о тех институтах, из которых и состоит наш университет. Сегодня речь пойдет о старейшем институте ⁇ Институте управления. Професія управлінця або менеджера є найбільш універсальною та відповідальною серед існуючих, з приходом кожного нового покоління посилюються вимоги до рівня кваліфікації, системи знань, порядності та відповідальності менеджерів, грамотних управлінців, від ефективної діяльності яких багато в чому залежить успішність перетворень в Україні. и в эти дни мы празднуем день рождения нашего института. За период работы института было выпущено около 5000 бакалавров, 3000 специалистов и более полутора тысяч магистров. Это институт, который осуществляет подготовку по направлению менеджмент уровне бакалавр и по специальности менеджмент организаций специалисты магистры и менеджер внешней экономической деятельности обучение идет как по дневной так и по заочной форме обучения студенты этих специальностей достаточно востребованы на рынке труда это такие крупные предприятия как Запорожсталь Дипроспецталь Запорожский автомобильный завод предприятия Прогресс Испанский дом Сельпо кроме того студенты трудоустройства. Ну у нас в облаку адміністрації, в торгово промисловій палаті роботи в різних частних структурах, менеджерами по продажам, менеджерами туристичного бізнесу, в страхових компаніях і других підприємствах, як в Запорізької області, так і Запоріжжя. Некоторі випускники роботи за границею і успішно там себя проявили. Менеджер, людина, яка має керувати, координувати та контролювати деякі процеси на підприємстві. Іншими словами, це керівник, який відповідає за ефективну роботу певного напрямку діяльності. Професія менеджера міцно займає своє місце серед решти професій економічної скерованості. Значення менеджменту важко переоцінити. Завдяки йому відбувається будь-який процес в комерційних та некомерційних організаціях. Кафедра менеджменту внішньої економічної діяльності состоїть із нескольких преподавателей. У нас работают два доктора экономических наук, четыре кандидата экономических наук. Есть аспиранты, докторанты. Мы гордимся нашими выпускниками, которые достигли определенного высокого уровня. Так, например, Наталья Александровна Филиппова в прошлом году поехала в Париж и выиграла судебный процесс на полтора миллиона евро. Оля Дейнега работает успешно с Китаем, с европейскими странами. Юлия Вихард, в 23 года замдиректора института. Елена Ивановна Трохимец заведует международным отделом кандидат экономических наук. Есть основания порадоваться, что они не только конкурентоспособны, но и востребованы. Кафедра менеджмента классического приватного университета осуществляет подготовку по специальности менеджмент организации, специализации менеджмент на рынке товаров и услуг эффективных менеджеров по продажам, реализации и сбыту продукции товаров для предприятий различных сфер деятельности. Подготовка ведется по трем уровням. Бакалавр, специалист, магист. Также кафедра осуществляет подготовку аспирантов и докторантов. Для этого все есть. Это и высококвалифицированный профессорско-преподавательский состав. Так подготовку магистров, специалистов, бакалавров, профессиональную подготовку осуществляет. 10 докторов наук, это доктора экономических наук, доктора наук по государственному управлению, 8 кандидатов наук, которые имеют практический опыт работы на предприятиях как ближнего, так и дальнего зарубежья. Кафедра инвестиционного и аграрного менеджмента осуществляет подготовку из высококвалифицированных специалистов по образовательному уровню специалист магистр по двум специализациям это аграрный менеджмент и менеджмент организации инвестиционной деятельности по профессиональному направлению менеджмент организации и администрирования Наша специализация начинается с третьего курса университета. В преподавательский состав кафедры входят два доктора наук, 17 кандидатов наук. На кафедре инвестиционного и аграрного менеджмента вы получите уникальную возможность приобрести знания, которые вам помогут в дальнейшем в стратегическом инвестировании, в инвестиционном проектировании, ипотечном и инвестиционном кредитовании, а также рассмотрите интересные вопросы фондового рынка и управления инвестиционным портфелем. Вы получаете уникальную в общем -то, возможность соединить в себе талант грамотного руководителя и финансиста. Специализация аграрный менеджмент будет интересна для тех, кому не безразличны вопросы управления агропромышленным комплексом страны и его Розвіттям на сучасному етапі важливо відзначити, що керівник, який усвідомив свою приналежність до професії менеджера, повинен розуміти необхідність досягнення заявленого результату. У більш широкому смислі маємо на увазі адміністрацію підприємства у цілому чи процес адміністрування діяльності підприємства. Якби там не було, мова йде про людину чи групу людей, які мають спеціальну підготовку та усвідомлюють свою причетність до менеджменту. Сучасний менеджмент це специфічний засіб, специфічна функція, специфічний інструмент для виробництва результату. Менеджер має володіти стратегічними підходами до управління як по вертикалі, так і по горизонталі, управління функціональними сферами. Наші випускники востребовані тому, що вони хорошо знають англійський язик, працюють на комп'ютері, знають документацію по експортно-імпортній діяльності. умеют общаться, достигать взаимопонимания, оформлять документы. Этому способствуют не только аудиторные занятия, но и внеаудиторные. Мы приглашаем не только наших специалистов, но и выпускников, руководителей предприятий. Это помогает людям овладеть технологией современной практической деятельности во внешней экономической деятельности. Кафедра со сотрудничает с ведущими предприятиями. По базам практики предприятиями города Запорожья, а также Запорожской области. Используются при подготовке студентов активные методы обучения, это деловые игры, эвристические беседы, а также различные проектные работы и решение ситуационных задач. Безусловно, мы горды своими выпускниками. За 18 лет работы кафедры, их достаточно много, они занимают ведущие должности, управленческие должности, а также являются руководителями предприятий. Сотрудничает с кафедрой с ведущими промышленными предприятиями, например, на открытом акционерном обществе «Днепроспецсталь» открыто... Э ведется подготовка, переподготовка менеджерского состава, также готовится открытие по переподготовке менеджеров на закрытом акционерном обществе «АвтоЗАЗ». Безусловно, кафедра сотрудничает с ведущими вузами как Украины, России, Польши, участвует в различных научно-исследовательских работах, научно-исследовательских темах. И, безусловно, это говорит о высоком уровне подготовки специалистов и менеджеров высшего уровня. Кафедра инвестиционного аграрного менеджмента старается помогать своим выпускникам в трудоустройстве. Хотелось бы еще добавить, что в связи с тем, что ожидается отмена, моратория на продажу земель предназначения, будут востребованы специалисты именно специализации аграрный менеджмент, так как стране необходимы грамотные управленцы, грамотные руководители и специалисты в области аграрного менеджмента. Вибір професії менеджеру означає готовність прийняття відповідальності, завжди тримати руку на пульсі, планувати, реалізовувати та оцінювати різного роду заходи. Без наявності грамотного керівника, який свого часу обрав професію менеджера, неможливо функціонування жодної організації. Причому це справедливо і для неформальних організацій та об'єднань, яким необхідний якщо не керівник, то точно лідер. Я Карина Дуброва, студентка магистратуры специальности менеджмент внешней экономической деятельности. Я выбрала данную профессию, так как она является востребованной и финансово выгодной. Обществу нужны люди, которые умеют отстаивать свои идеи, берут на себя инициативу, имеют лидерские качества, обдуманно идут на риск и ведут за собой других. Именно таких менеджеров-профессионалов, свободно владеющих иностранным языком, способных, опираясь на накопленные знания и научный опыт, осуществлять управленческую деятельность, готовит кафедра менеджмента ВЭД. Если вы выбрали данную профессию, вы сидеть без дела не будете. Вас ждут командировки за границу, новые знакомства, международное общение, участие в международных выставках, путешествия и постоянное совершенствование своих умений. Меня зовут Тетюник Наталья, я студентка Института управления третьего курса. Мне всегда хотелось получить качественное высшее образование по доступной цене, поэтому я выбрала этот институт. Специализация менеджмента организации и инвестиционной деятельности является всегда востребованной, высокооплачиваемой, играет важную роль в социальном и экономическом положении страны. Я уверена, что данная специализация даст мне возможность реализовать свои способности, свой потенциал в будущем. Я Алиповцева Евгения, магистр института управления специальности менеджмент организации, специализации менеджмент на рынке товаров и услуг. Преимуществами специалистов данного профиля являются высокий уровень заработной платы, который выше среднего уровня по Украине, и также широкий спектр возможностей для трудоустройства. Для того, чтобы поступить на нашу специальность, абитуриентам необходимо сдать тестирование по трем дисциплинам. Это украинский язык и литература, математика, это может быть английский, французский, немецкий или испанский язык. Успех – це реализована мета. Коли результати, отримані менеджером, відповідають поставленим цілям, можна вважати, що він діяв успішно. Звичайно, для того, щоб мати успіх, менеджер повинен вміти ставити ціль, мати бажання її досягти, вірити у свої сили, мати сильний характер, розвинений інтелект та інтуїцію, добрі здібності, відповідні знання та вміння. Серед складових успіху називають працю, старанність, наполегливість, захоплення справою, постійний пошук. самого Мы присоединяемся ко всем поздравлениям, которые сегодня звучат в адрес Института управления. Надеемся, что будущие абитуриенты изберут специальности в этом институте и в других институтах нашего университета.